В этом году загородный оздоровительный лагерь «Костер» – это город детства. Каждая смена имеет свое название и направление. Третья проходит под девизом «Каждая искорка вместе костер». Все мероприятия направлены на предстоящий праздник – 55-летие образования лагеря. В этом году исполняется 55 лет территории «Костер». И мы стараемся все мероприятия нацелить на наш юбилей, на наш маленький, такой скажем, юбилей. И будем стремиться к более высоким вершинам. На этот раз в «Костре» отдыхают чуть более 400 мальчишек и девчонок. По традиции на территории лесного городка располагаются спортивные отряды. На каждой территории у нас по 6 отрядов. На территории «Костер» с 1 по 6 отряд – это обычные дети, городские, которые просто приехали в лагерь отдыхать разного возраста, начиная от 7 до 16 лет. А на территории у нас лесной городок 6 спортивных отрядов. В этом году к нам приехали тоже из города Тамбова, все те же, кто ездит к нам постоянно уже несколько лет подряд на третью смену. Наши каратисты и наши городские спортивные школы. Это у нас боксеры, атлеты, лыжники, дзюдоисты, самбисты, баскетболисты. Софья Ульева и Валера Соломатин не первый раз приезжают в лагерь. Оба из Тамбова. Занимаются в секции карате. По их словам, сочетание тренировок и отдыха дает отличные результаты. Чистый воздух. Очень нравится тут тренироваться, потому что очень легко, дышится, вкусно кормят. И интересное очень мероприятие. Атмосфера душевная и заряжает на тренировку. Помимо тренировок, чем нравится заниматься в лагере? Просто свободное время, природа также, дышим свежим воздухом, играем на свежем воздухе. Приобретаете новых друзей? Да, конечно, как же без этого. Никита Разоренов из Тамбова впервые приехал в «Костер», а о лагере узнал от друзей, которым здесь очень понравилось. Лагерь, мне друзья посоветовали. Сказали, что хороший лагерь, съезди. Я говорю, а что бы и нет, мне все равно надо в лагерь. Дома я не хочу сидеть. Тут добрые ребята, хорошие вожатые, хорошие воспитатели, чистый воздух. Некоторые ребята в лагере отдыхают все 3 смены. Соня Муравьева – сторожил. Ей 18 августа исполнится только 7 лет. Она впервые в «Костре». Приехала в первую смену, понравилось, решила все лето провести здесь. Здесь очень весело, и здесь можно найти очень много друзей. Кормят-то как? Вот так? А что самое вкусное здесь бывает? Красные щи. Глава города Алексей Плохотников признается, что в этом году доволен результатами летней оздоровительной кампании. Я доволен количеством. 700 котовчан – это много. Это почти на 200 больше, чем в прошлом году. Это такие хорошие результаты. Мы уже, так сказать, наверное, остановились пока по количеству только по одной простой причине. Нам нужна столовая там. Мы к этому идем сейчас, готовимся, думаем, как это сделать. Если мы сделаем там столовую, то продолжим делать корпуса. Цель у нас стоит, как она и была, это сделать из этих лагерей зимний лагерь, один из зимних лагерей, для того, чтобы мы хотим его сделать спортивным и тут тренировать наших детей, потому что у нас только даже в Котовске 2 школы Олимпийского резерва. Да, предварительные итоги хорошие. Старт 3-й смены дан. Воспитатели и вожатые постарались разнообразить отдых детей. Их ждет масса интересных и увлекательных мероприятий. Смена вся посвящена творчеству. Запланировано очень много интересных программ, шоу, фестивалей. Разные игры будут тоже по станции. У нас на территории «Костер» отдыхает отряд нашей школы искусств. Я думаю, что они нас проведут очень интересные мастер-классы обязательно. Будем наших спортсменов приучать обязательно к творчеству. Кристина Маркова, Евгений Краснов, Котовские новости.